Якщо вночі вас будуть хропіння чоловіка, Это невозможно просто. не кваптеся докоряти. Это крик, это сигнализация о помощи. Краще дізнайтеся, Храп, який ми щойно прослухали, найнебезпечніший. Так пациенты уходят в инфаркты, в инсульты и внезапную смерть. як вчасно розпізнати загрозу Как по типу храпа определить его причину. і які методи Дает возможность пациенту не храпеть и нормализовать сон. допоможуть його перемогти. Храп – это не повод для семейных ссор, а серьезная мотивация заняться здоровьем. Разом з проєктом «Заживе».